Всем привет! Хочу вам предоставить мою новую работу по кастомизации ручки ножа Victorinox. Немножко предыстории. Значит, этот нож был подарен мне еще в 1997 году, то есть 16 лет назад. Через многое прошел, был открыта им куча всяких банок, бутылок, банок, я имею в виду консервы. Много им резалось. Значит, интересно то, что я потерял его 3 года назад, когда мы были в деревне у бабушки. Вот, и этим летом он каким-то невероятным случаем нашелся. У него был, значит, сломан кончик острия, который мне пришлось исправить, конечно. Вот. И он был весь поцарапанный, покоцанная ручка. И я решил его, значит, немножко видоизменить. Вот сделал такую ручку. Можете видеть. Логотип всем привычный с белым швейцарским крестом был стерт напрочь. Я сделал такой логотип с буквой D. Собственно говоря, с этой буквы начинается моя фамилия. Вот что получилось. Я очень доволен этим ножом. Маленький, такой актуальный. Значит, у него маленькое лезвие, большое. Вот, и две открывашки для бутылок и для консервов. И на конце, значит, получается две плоские отверточки. Маленькая, большая. Вот такой получился ножичек. Спасибо за просмотр.